Знал ты много женщин, только телом, не душой, умом, а сердцем. Его еще услышать надо захотеть. Звучание миров, соединение невидимых нитей от сердца к сердцу, звучащих волной, а внешнее отражение глубины величия души. Мираж. Ты познавал тела в объятиях, экстаза, наслаждения, но не любил, а значит, ты не жил, играл. Мечтаешь о свободе. Свобода несовместима с ложью.